А что мы знаем о войне? О той войне и близкой, и далекой. Ее следы лежат в земле глубокой, в такой израненной земле. Что наша жизнь в сравнении с той болью, с той мукой, что она пережила? Земля, мы виноваты пред тобою за все свои кровавые дела, за то, что твои недра кровью дышат, за то, что еще где-то в глубине, подобно несмолкаемой волне, снарядов эхо твою грудь колышет. Не знаем мы всех тех, кого тогда ты молча забрала в свои объятия. Они в твоих покоях навсегда сомкнули свои веки, словно братья. Их имена на каменной доске не начертали ровною рукою. Могилы ни летом, ни зимою никто не навестит в тоске. Но память их, святая навсегда в тебе, земля, живет и не уходит, и словно призрак в наших душах бродит, проходит, словно ток по проводам.